Ребятушки, всем привет. Мы только проснулись, сходили на завтрак. Он, кстати, включен, это вообще очень приятно. Мы прям очень классно покушали. Пойдем сейчас в посольство российское. Собственно, зачем мы сюда приехали. Дальше будем гулять по городу. Будем смотреть, что тут еще есть интересного. Вчера были на пляже. Ну, я думаю, увидели первую серию. Если не видели, то обязательно посмотрите. Сейчас увидели бездомного на улице, который лежит на лавочке. И здесь я его могу понять. Самый, наверное, главный минус, то что очень дорого. Это для меня лично самый главный такой минус. Я говорю, еще 3 дня и моя месячная зарплата кончится тут. Поэтому что-то как-то такое. А так, да, если бы здесь было бы подешевле, ну тут реально дороже, чем в Аргентине, раз в 5 точно. Если было бы дешевле, то это был бы очень классный город, как вариант для переезда. Ну я так посмотрел какие-то видео, сколько здесь жилье примерно стоит. Говорят, что однушку тут можно снять от $1000. И это не как в Аргентине. Типа тут, если $1000, то это реально $1000. А еще, кстати, разница с Буэнос-Айресом в том, что тут холмики. Он такой не прям плоский город. То есть тут где-то нужно идти вверх, где-то нужно идти вниз. Но это прикольно, это лучше, чем плоский город, как по мне. Такой этот кроссфит получается. Вот так 15 000 километров в день пройдешь. А, да, 15 000 километров в день. Нормально получается, до Москвы и обратно почти. 15 километров пройдешь, и ощущается прям как будто в 2 раза тяжелее, чем в Аргентине. Мы дошли до русского посольства. Как оно красиво все-таки выглядит, как будто турецкое, да? Как будто турецкое в Кыргызстане. Вот оно прям один в один так же выглядело. Это вот русское посольство. Сейчас пойдем туда, будем знакомиться со всеми. Только что заходили в консульство российское. Оно вообще не как в Кыргызстане. Вот когда мы были в Кыргызстане, когда я был, точнее, в Кыргызстане, в консульстве, там нужно проходить один забор, второй забор, там досмотр. Все по записи. Здесь просто такой лайтовый заборчик, как будто просто чья-то дача. Заходишь в заборчик, там написано, ну там русскими все написано, там консульство России. Потом просто проходишь, там окошко, охранник, ну местный, скорее всего, но по-русски такой: здравствуйте, спасибо. Такое, да, несколько слов. Мы сейчас, короче, зашли оплачивать, я не знаю, что это, пошлина, не пошлина, короче. Да, пошлина. В итоге мы вообще не смогли разобраться в этом автомате, что там нажимать, потому что там какие-то разные кнопки, куча всяких кнопок. Попросили помочь, они такие все доброжелательные, на самом деле. Говорит сразу, подходит, я, говорит, по-английски не говорю, но я типа чем смогу, тем помогу. В итоге помог нам разобраться, все оплатить. Вышел из своего кабинета, помог нам все оплатить в автомате. Взял чек, вернулся обратно, говорит: ой, подходите, говорит, я у вас приму оплату. В итоге мы у него все оплатили. Сейчас идем обратно в консульство. В общем, мы не сдержались, мы на другом пляже. Мы не смогли выдержать этого натиска. Ну, вот здесь прям уже пляж. О, нифига, смотри, как там красиво, вон туда. Да, вообще кайф. Все с собаками, все развлекаются, у всех такое хорошее настроение. Вообще, короче, кайфы. Блин, эмоции вообще супер офигенные. Я не вижу без очков самолет. О, вон он, я увидел самолет. Реально, я смотри, я вижу себя и вижу самолет. В солнцезащитных очках, конечно, вообще кайф. Вообще все такое красочное, яркое.
но я вообще ничего не вижу. В смысле, я искренне тебе говорю, я вот вижу, вот что-то синее — это облака, что-то коричневое — это дома, зеленое немножко растительность, и какие-то муравьи бегают. Это люди, скорее всего. Я думаю, что еще месяцок, и здесь и вода прогреется, и все прогреется, и будет вообще идеально для купания. Ну, пока просто походить. Вообще супер круто тоже. За это, конечно, вообще респект. Просто взяли вокруг, построили клумбочку и все, и сделали пальму, высадили. Кайфарики. Нормально под пальмой чилю? Вау. Ну, пока идем, мне прям постоянно нравится что-то снимать. Все такое красивое. Ну, не красивое, как это слово подобрать? Какое-то такое необычное для обычного, для нашего какого-то взгляда. У меня просто одышка, только что сам себе норматив сдал по подтягиваниям. Фу, еще на такой жаре, еще и пресс, мне прям что-то так заболело. Реально всем вам благодарен, что смотрите, поддерживаете, комментарии пишите, лайки ставите. Вот комментарии — это прям вообще на самом деле очень помогает. Вообще тем, кто комментарии ставит, прям вообще отдельное спасибо, отдельная благодарность. Еще очень много здесь всяких разных тачек таких. И американские, и российские какие-то есть. Уже не один раз видел и УАЗики, и какие-то Жигули. Но они тут лайки называются. Я не знаю, может быть, кто шарит. Напишите в комментариях, типа, почему лайки. Это какое-то название, видимо, для экспорта. Ну вот, короче, выглядят один в один так же, вообще никаких разниц нету, только вот лайка написано, вот я замечал. Так что вот, может быть, напишите, если кто знает. Вау, мы зашли в какой-то супермаркет. Здесь отдел с этим, с Хэллоуином. Где отдел GoPro? Прям GoPro? О, прикольно. Он такой красивый, блин, я не могу показать. А, не, могу. Вон там пальму видно, какие-то люстры висят. Короче, очень красивенький. Сейчас пойдем воды возьмем. Блин, так дорого вода, конечно, стоит, жесть. $3 за бутылочку. Это прям Америка какая-то. Что это, красивая? Красивая, да. Ладно, сейчас пойдем посмотрим, что за водичку возьмем и за сколько. Ну, пока вообще все дорого выглядит. Вот сколько эта тарелка чепашечная стоит? Вот такая тарелка. Сколько вот классическая? Сколько она стоит? 169. $5. $5, 500 рублей тарелочка. 500 тарелочка, ну хз, мне кажется, это дороговато. Что еще посмотрим? Давайте по фасту глянем какие-нибудь. Вот булочки для бургеров. Сотка, 100. Это делим на 34. Это получается где-то $3. Да не, да очень дорого. Они у нас стоят прям раз в 5 дешевле. Ну, в Аргентине я имею в виду. Эти булки. 500 рублей, понял? Термосы. Я, кстати, не знаю, заметили вы или нет. У них, короче, постоянный атрибут тех, кто выходит на улицу, это вот термос и вот такая вот чашка. Это они типа все вот ходят с этими термосами, с этими чашками, пьют вот этот чай мате и с термосом, чтобы подливать вечно. Вот они вот эти штучки. Вот они все вот с ними гоняют. Сюда ставится этот, сюда кружечка, вот он сюда трубочка мате, и вот они его попивают. Я говорю, это у них какой-то классический прикол. Ну, телевизор я даже смотреть не буду, это, наверное, вообще экспенсив. Вот, это что такое? Они в долларах цену на телевизоре пишут. Да, кстати, $1699? Это 170 тысяч. Вот телевизор такой, 170 тысяч рублей. LG. А сколько? $100. 1699. В смысле, все верно. Так, вот у нас Galaxy 24. Кто шарит Galaxy 24, я не знаю. $300. Это... Так это всего 30 тысяч рублей. Но я не знаю, просто хороший это телефон или нет. Так, ну это 30 тысяч рублей. Что еще? Ну, Galaxy, наверное, никому не интересно же, да?
Galaxy. Какая разница? Я русский. Вот 100 тысяч рублей телевизор. Что еще? О, вот в этом я шарю. Ну, это обычная цена для таких мышек. Для Logitech это обычная цена. Я мог бы сравнить со своей мышкой, на самом деле. Дешевле? Ну, похоже. Что еще? Так, цены на мясо еще быстренько. Очень дорого, очень... О, 280 уже поинтересней. А почему вот это... А, это 500, это не 1500. Не, меню тогда нормально. Хотя как нормально? 500. Ну вот, 700 за 445. Это 1500 рублей. Ну, как и у нас, наверное, в России. Ну, естественно, в Аргентине дешевле. Вот, давай фарш посмотрим. Фарш за килограмм, это да, прям очень дорого. Нет, вот это тоже. А вот смотри, вот такое хорошее, вот это вкусно выглядит. 137. Нормально. Короче, нашли такую штуку. 600 песо уругвайских за килограмм. Все набирают просто чего хотят. В чашечку себе. Просто беру чашечку, набирают чего хотят. Весит сколько будет там на килограмм 600 песо. И у них получается у всех целая тарелочка всего, чего они захотят. За 200, что-то там плюс-минус песо. Сейчас попробуем, короче, взять. Покажу, что получится. Мы, короче, жесткие папарацци. Мы фотоем все, что не видели. Вау, посмотрите. Обзор на цены не будет. Просто дорого. Все. Вот и считай, в 5 раз дешевле в Аргентине. Обалдеть. Все, пошли за салатами. Вердикт такой. По ценам. Не буду переснимать. Я сказал, я не буду. Нет, я не буду переснимать. Это живой влог вообще-то. А? Пепси-кола, пофигу. Короче, в 5 раз, примерно в 5 раз все дороже. Блин, реально, да не, ну реально дорого, объективно. Понятно, что все по-разному. Опять же, повторяюсь, я субъективен для тех, кто не понимает. Рубрика «Мой сын живет там 5 лет и знает лучше, чем я, он вас обманывает». Вот, есть такая теперь у меня новая рубрика. Получается, взяли салатик, взяли брокколи, взяли... Это помидоры называются желтые. Опа, помидорчики. Текс. Так, теперь мы кладем то, что вообще никому не рекомендую. Называется это лук. Ой, это лед. Это лед, смотри. Ну, я понял, в смысле. Помидорки не будешь? Помидорки тоже берем. Все, я тут уже чувствую, сейчас 2000 рублей оставим. Так, это что это такое? Это курица? Это курица? Да, это, возможно, курица. Блин, я уже понял, что я возьму себе просто салат, 2 помидорки, яйцо. С кайфом поем вообще. Что, ты еще будешь что-нибудь брать? Что здесь еще? Это рис? Это рис. Это какие-то крупа. О, макарошки есть, смотри. Давай, скилька. Я не хочу. Мне прям интересно. Да без чашки вешать, ты что? Так, 260. Надо нажать, наверное. Надо на эсталада было. На зеленую нажать. И что? А, 157. Ой, красота. Все, закрывай крышку и забирай. 300 грамм курочки, салатика, помидорчиков, яички. Вообще идеально. Для дневного... Ну, мы еще, кстати, позавтракали уже очень плотно. Там был шведский стол с бутербродами, с кофе, с сыром, с колбасками. Что там еще было вкусного? Что еще взял? Омлет. Да, ну, короче, творожная запеканка. Короче, много чего было, да. Короче, да, у нас еще завтрак достаточно плотный был, поэтому сейчас прям такой дневной перекус вообще идеально. И самое приятное, что это недорого. Вот это вот прям приятно. Ну, конечно, блин, 700 рублей за 300 грамм салата дорого, но относительно здешних цен это прям перфекто. Короче, мы зашли в такое место. И не знаю, ну, какой-то вайб тут не самый, конечно, приятный. Но тут очень красиво. Очень красиво. Хоть это и кладбище. Очень приятная девушка на входе. Очень приятная девушка на входе, да. Она сюда еще не скоро собирается. Что? Не хочется здесь оказаться раньше времени. Но выглядит все супер красиво, если честно. А здесь какие-то обычные люди похоронены или нет? Ой, ты снимала я тут это. Мы пойдем с конем
По полю вдвоем мы пойдем с конем по полю вдвоем. Если что, ты этот конь. Да. Они пишут начало, но не пишут конец, или наоборот пишут конец. У меня здесь нет чувства умиротворения, у меня есть чувство... Беспокойство? Ну, такое неспокойное чувство. Переживающее. Переживающее? Не, у меня такого нет. Ну, вообще, я, в принципе, не особо люблю находиться на кладбищах. Такое чувство беспокойства, как будто эти люди когда-то жили, а теперь вот они все лежат. Ну да. Я не знаю, видно или нет. Ну, видно, конечно, видно. Как это может быть не видно? Я сегодня ночью просто чуть не умер. У меня все ужасно болит, мыться невозможно. Ну, кстати, вот где мы намазались, естественно, ничего нету. Где не намазались, там вообще жесть просто. У меня так все горит ужасно. Это я видел видео, где чел переодевается в таких штук, потом сидит, люди к нему подходят, садятся такие, и он начинает двигаться, и они как слетают от него. Я сейчас почему-то на секунду подумал, что это такой же. Небольшая часть для моего папы, которому явно будет интересно. Потек здорово. 202 доллара. Вот, смотри, 202 доллара. Эта штука 67 долларов. И штукенцы. О, вот это вообще что-то необычное. А, это лампа, она, наверное, отражается с другой стороны. Такого там много. Прожектора у них всякие. Сколько они? Вот эти маленькие круглые стоят по 5 долларов. 500 рублей, короче. 500 рублей. 500. Ну, короче, вот, Батек, про тебя не забываю. Для тебя теперь это отдельная рубрика будет в каждой стране и в каждом городе, где мы будем. Буду снимать тебе магазины. Если подводить итоги касательно Уругвая, Монтевидео, ощущения здесь помахал, что-то покричал. Короче, ощущения здесь такие же, наверное, как в Аргентине, по большей части. Приятные. Достаточно спокойно. Много приятных каких-то людей. Все доброжелательные в основном. Тихо, спокойно, красиво. Единственное, наверное, что... Да, Тась, мы, наверное, можем идти уже. Пошли уже. Тась. Ладно. Я, конечно, может быть, и не прав. Но есть такое впечатление, что все самое интересное в Монтевидео находится у береговой линии. А все, что дальше, это все просто улочки, жилые районы, спальные там магазины, какие-то продуктовые и тому подобное. А все самое лакшери, все самое интересное, это как раз таки все у океана. Но это мои впечатления. Если что, можете меня переубедить всегда в комментариях. Буду очень рад этому. Да, как же вообще без этого? Это, мне кажется, вообще неотъемлемая часть Латинской Америки. Такие везде граффити. Особенно в более-менее таких бедных районах все вообще в граффити. Ну, с другой стороны, мне лично это даже больше нравится. Я не топлю там за то, чтобы все было там стандартное и тому подобное. Если граффити реально нарисовано красиво, так и пусть оно будет. Оно очень классно, как мне кажется, сочетается
какой-то старинной архитектурой. Вот даже, например, ну это не старинная, конечно, архитектура, но что-то оно и дает этому дому. Вот это граффити, даже вот такое уродское, не знаю, выглядит просто прикольно. Ну, это лично мое мнение. Выглядит классно. Вот такое, конечно, мне вообще не нравится. Это прям, ну, какая-то фигня, не знаю. Вот такое, наверное, больше портит впечатление. Вот такая всякая фигня. Но когда что-то яркое и прикольное, почему нет? Мне кажется, для кого-то этот магазин просто раем будет. Куча всяких таких штучек, игрушек, всяких приспособлений, всяких ложечек, кружечек, тарелочек, бутылочек, косметичек, подставочек под голову, кружечек. Вот я сказал. Опа. Опа. Сколько стоит? Идем играть. Я ужасная качеля.